Всем привет, вы на канале Звездопад. Я делаю холодильник. Я сделаю уже вот эту закорючку из бумаги, скотча. Вот холодильник. Оно должно кое-как смотреться. Сейчас я сделаю, чтобы оно вот так держалось. Я запихиваю в холодильник. Запихнуть. Как трудно приклеивать-то. Ребята, вы знали. Приклеивать трудно. Я думала, раз шабашки готово. Вот, что получается. Наконец-то я это сделала. Это только первая была часть. Я еле как ее сделала. Дальше часть я отрежу. Ребята, я сразу скажу, лучше сделать вот так и вот так, как я это делала. Как я это делала? Вот что длину. Холодильника. Короче, да, попробую вот так. Если что, потом удлиню. Так, что ли сделать? Ай, нет. Лучше так не делать. Ёшкин кот на абордаж. Не сниматься-то только на видео. Вот так. Еле как. Сделаю вот так. Я сделала вот так. Ой. Весь секрет упал. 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 Вот, я пока сделала вот так. Просто это закреплю. О, сделать нормально. Вот так я теперь буду делать всегда. Потому что только вот так серьезно нормально делается. Я даже вот сюда вижу с трудом. На камеру. Вот так. Наконец-то. Счастливо я нашла легкий способ. Кстати, сзади у меня написано Надежда Кубани. Вот. Написано там Надежда Кубани. Футболка моего старшего брата, которому уже 15. А мне 9.
Я приклеила это вот так, склеила. Я, конечно, показываю непонятно, все очень молчаливо. Опять делаю вот так. Когда я смотрю на камеру, у меня все получается. Я не знаю. Какой-то фокус ютуба. Ребята, капец, но я только сейчас поняла то, что оно сюда не вмещается. Вот. Оно вместилось. Ребята, вот тут в итоге две такой полки. На этом мастер-класс закончен. Всем пока-пока. Холодильник пахнет карамелью и ириской. Вкусно. Вот тут берем, открываем полки. На этом было все. Всем пока-пока. Вы были на канале Звездопад. Звездопад, вот. Я чуть не сказала на канале Варкаплей, потому что у меня два названия канала. Варкаплей, мне кажется, это будет как-то группа на канал про меня, потому что я Варя. Поэтому вот так. Звездопад. Клипов, наверное, не будет. Может быть и будет, если я их сама сочиню. Сама. Одна. Девочка должна сочинять первый клип в ютубе. Ну, грустно. Но я знаю, какой клип я засниму. Кто меня смотрит, ждите завтра. И на этом все. Всем пока-пока. Еще раз. Вы были на канале еще раз Звездопад. Завтра, может быть, еще мастер-класс покажу. Или про бэби-бонов. Не знаю. Голосуйте. Подписывайтесь на меня в лайки в ТикТоке. Если что в Инстаграм.